Яркой и теплой вспышкой мелькает детство. Зайчиком солнечным прыгая по паркету. Воспоминания дней золотых, чудесных. Тех, что во взрослой жизни все чаще нету. Счастье, когда отменили уроки в школе. Сразу гулять отпрашивались у мамы. Сами себе мы распределяли роли. Кто выше ростом, тот непременно главный. В прятки играли до поздней глубокой ночи. Не было связи и сотовых телефонов. Чтоб не влетело, бежали мы со всей мочи, слыша родительские «Где ты?» на полрайона. Киндеры, покемоны, кассеты, фишки мы выбирали вместо занудных знаний. И валентинки, девчонки, как и мальчишки, прятали в самом надежном своем кармане. В детских сердцах хватало навалом места, чтобы обласкать блохастых друзей бездомных. И на карманные деньги всех кошек местных щедро кормили сосиской, а птиц — батоном. В памяти школьных друзей воскресают лица. Детство проносится быстрая кинопленка. Лучшее, что могло бы со мной случиться, это в душе навсегда сохранить ребенка.